Всем хай, ребята. Сейчас я вам покажу секретки в Аватар Это, это самая выдающаяся секретка. Короче, давите. Она не выдающаяся, а самая прикольная. Короче, смотрите Открыть этот Этот И этот Они открываются, закрываются. И вы получите такие вот штучки. вот такие вот. Ну, это мне не Дальше. Ну, це не зовсім так. І ну, зв'язано ну, зв'язан, но шесть петшоп. Ну, думаю, эти всі догадались, що це Це дівчинка моя самая любимая. Ладно. Ну, взяти глю. і піти в пет-шоп. Ну, от ми вже в петшопі. Кстати, я е показывала уже, як це його відкрити. Ты по тебя сюди. Так от, поставить. От що це за магія? Кегля же, на тех вже, Здесь прикол? Ставлю его штучки. На тяжке Ставлю кегли в шатишки. Забираю его штучки, кегли они бы не знаю. Не важить вообще. В чем дела? Ну ладно, тебе такое. И все. Это мои самые любименькие. Ну, ладно. Ну, мы продолжим. И, кстати, поставь лайк. Ну, в принципе, это вот такие вот секреты. Ну, мы начинаем, как у меня проходит день в аватарце. Ах, да. Забыла добавить. За сестру. Ну, вот мы уже в школе. Опять. Классно, сестра. Здорово, какие уроки? Ну, вроде бы я в Аню. Побегли быстрейшая Вот, в принципе, наш стековчик. А сестра... Ну ладно, ладно. Ну все, погнали. Погнали. Вот мы и тут. В принципе, можно и себя заставать. Да. У нас обсистер, что даже ну, старший, такие, как я, не пришел. Так, ну я одеваюсь, что для урока треба быть в передниках. А мне не надо. Как знаешь, как знаешь. Не дай бог, хотя бы капелька краски попадет на меня. А что это вообще? Короче, на эту штуку, не дай бог. Мы тут профессионалы. Никто нас за не на ругает. Ну, ты права. Хитрый, что ты кушаешь? А, ничего особенного. Как всегда, вызовут на демонстрацию. Я уже жду этого момента. Давай. В принципе, да, всегда вызываем самых лучших. Поняла намек. О, Боже. Задание вам намалевать котика. Начинаем. Так, точка, точка. Э, носик. Ой. Младшая сестра, аккуратнейше рисуй. Ты уже за мольберта вылезла. Уй, дай изменяйте. Такс. Не професіонал. Ж. В принципі, чисто правда. Чисто правда. Все готово. Понятно. два в дневник. Тепер ты старша. Ну, ок. ну ладно. Убирайте рисунок. то би задание посложнейшее. А молю и волны. Волны. Окей. Хотя и так легко. в принципе, да, целое Я профессионалка. Ты не профессионалка. А профессионалка, профессионалка. черный В принципе. Готово. Ну, ничего, чем на тебе а с плюсом цены тя -тя тянуть. Окей. Тянусь. А теперь выбрасываем свои модели. Ладно. Ладно. На какие урок? Я не бы знаю. Ты старше меня И что? Наверное, физика Наверное Так, дети Здорово мне что сколько это будет Угу, угу Значит 6. Множите На Ммм Видите? я. Так, дарья до дошки. Ну, ок. До ревнюя. Стоп. А не, меня не прикол, я случайно все написала. 6 умножить на пять. До я. А, ну это легко дня, господи. 30. Правильно, дневник дневник. Э -э, я забыл. Тут и дома напиши 5 с плюс. На. Да. Ура, столовка, столовка. Ой. Столовка. Ой. Столовка. Сестер, пришли. <связывая> давай, давай, давай. Так, ключок, пыль, сколько пришло. Ну, да, я тоже это зовсім 8 июля да? ну все, батончики потом взяли а водичку сейчас выпью А, дальше, шевел, да, еще батончик шел один ну типа зара ну я чипсы схаваю зара а я выпачкаю такс ням ням а все мне на потом чтобы не да. а вообще-то он на нас а это и Давай один маленький секретик будем бегать. Вылезти в воду. Ок. Девочки, что вы роботы? Секрет. Ого. Девочки, господи, что за молодежь пришла? <реклама> <реклама> ну, наверное, все ну ты ж помнишь, сестра, что скоро мы пойдем в аквапарк? Знаешь, но ну, зараз холодно. Зараз холодно, но не на Гавайях. Да, давай, на наступной серии, то есть скоро уже. Через несколько колен. В наступной серии бачим что-то. Ну, ладно, ну, в принципе, и школьный рум. Школьный целый. Лайф пришел. Ну, нормально. Как всегда. Я цьому, а я цьому. Я, ну, в принципі, можна і закінчувати. Прийшов час прощатись. Переходи на слідуще моє відео. Побачимося там!